действительно очень большой проект. Мы надеемся, что вообще на наш год. Мне посчастливилось дважды видеть Лёву, слышать его в клубе. Он был проездом в Харькове. Там полтора часа он читал свои стихи. Он не подглядывая книжку вот на память, как читал. Я увидела во сне Петропавловский шпиль и Балтийского рейда предутренний штиль и невзятого зимнего гордый фасад и пронизанный солнцем Михайловский сад и могучие торсы расстрельных колонн навичками сплетнями светский салон и строки гениальной небрежный полет и мятежную гвардию умершую в лед и на вздыбленном неустрашимом коне смеляющий воды шедевр Фальконе и такой ностальгией аукнулся вдруг этот сон. Возвратите меня в Петербург. И надменный лакей мне промолвит в ответ: полно, барин, такого названия нет. Так он скажет, скосив подозрительно глаз: пропускать, извиняюсь, не верю на вас. И обступит меня петроградская тьма. Как неверно, вы посходили с ума. Он же мой, я отравлен с первого дня. Этот город, кормивший с ладони меня, где я горькую пил и бумагу морал, где в блокадную зиму мой дед умирал, где балтийское небо кромсала гроза, где на летние ночи, расширив глаза, мои тезки глядят у чугунных оград. Я прошу, возвратите меня в Ленинград. И убитый комбриг мне промолвит в ответ: ты забылся, такого названия нет. Так он скажет, окурок топтал сапогом, и добавить чуть слышно: свободен кругом. И вскричу, как Фома, я не верю, не верю. Я же помню дворцов отражение в Неве. Я же помню в 17-м это меня по Кронштадту вела на расстрел матросня. Я же помню, как он отпевал меня вслух. Я же помню, как я в нем от голода пух, как несли репродукторы черную весть. Он же был этот город. Он будет. Он есть. И качнется Исаакия гулкая высь. Ты добился. Иди. Но назад не просись, не пеняй на сиротскую долю потом. Этот город — мираж, наваждение, фантом. Кто попал, как пескарик, в его не вода, причастился небес и погиб навсегда. И шагну я, набрав словно воздуха в грудь самых ранящих строк в этот гибельный путь, и с моста, разведенного в черный пролет, рухнет солнце, уйдя, как торпеда на лед. И поднимут меня, как подранка с колен, Шостаковича звуки, средь воя сирен,
И в кровавый рассвет, уходящий без слов, мне с любящей канавки махнет Гумилев. И как пьяный я буду бродить до утра по брусчатке, что помнит Ботфорт и Петра. Я, оглохший от визга московских колес, я вернулся в свой город, знакомый до слез, чтоб скользить по каналам его мостовых, удивляясь тому, что остался в живых. Чтоб в горячую лаву спекались слова, чтобы к горлу как ком подступала Нева, чтоб лихая родня и шальные друзья, с ног сбиваясь, напрасно искали меня, чтоб угрюмо отвечали и промолвил в ответ: спать идите, его в этом городе нет. Браво!